Всем привет! Вот это видео типа как стучит. Бля, все перепробовал, не знал, что делать. Но все, блядь, и старый пробовал ставить, блядь. Тоже какой-то, наверное, из них старый, новые компенсаторы. Но, короче, как определил, блядь. Ну, на звук она слышно, где приблизительно, но только приблизительно. Потом, как я не пробовал, и пальцем их держать, блядь, и что только не делал. Потом, короче, вот так вот, прям зажимаешь рукой, вот так. И звук меняется, как будто ты этот звук ловишь. Так что вот, глядите, если, может, кому-нибудь пригодится. Но сейчас журчит этот. Ну, нормально, я считаю, более-менее двигатель, потому что уже горячий. Ну, конечно, блядь, облил тут все. Но надо искать причину-то стука. Ну, нашел, короче, вот что стучал еще. Я поменял-то коленвал и распредвал. Я говорю, ну что ж такое-то, ёптами, блядь. Ну, короче, все, вот был причина. Компенсатор один, нахуй, хуиный. Все, спасибо.